Так что вы можете ждать, тщетно ждать. Или можете злиться, что также бесполезно. И если вы продолжаете ждать, жизнь превращается в унылую рутину. Вы все больше превращаетесь в машину, в механизм. Есть один анекдот. Мистер Смит убил свою жену. Вся его защита строится на временном умопомешательстве. Он оказался единственным свидетелем со своей стороны, и адвокат просит его своими словами описать то, что случилось. «Ваша честь», – начинает он, – «я человек тихий, миролюбивый, с устоявшимися привычками. Я не доставляю практически никаких хлопот. Каждое утро я просыпаюсь в 7 часов, завтракаю в 7:30, прихожу на работу ровно в 9, ухожу в 5, возвращаюсь домой в 6, обнаруживаю на столе ужин и ем его. После чего читаю, смотрю телевизор и ложусь спать. В день, о котором идет речь, мистер Смит взволнованно переводит дыхание. «Продолжайте. Что случилось в день, о котором идет речь?» – вежливо просит адвокат. «В день, о котором идет речь, – продолжает Смит, – я проснулся в 7, позавтракал в 7:30, начал работать в 9, закончил в 5 и вернулся домой в 6. На кухне не было ни ужина, ни признаков присутствия жены. Я обошел весь дом и застал ее в спальне с каким-то незнакомцем. И тогда я убил ее». «Что вы чувствовали, когда убивали ее?» – спрашивает адвокат, в надежде прояснить суть дела. «Я разозлился до белого коленя», – объясняет ответчик. «Я был вне себя от ярости, просто потерял рассудок. Я не мог контролировать себя». Тут он поворачивается к скамье присяжных и кричит, отчаянно колотя кулаком по свидетельской кафедре: «Джентльмены, когда я возвращаюсь с работы в 6 часов, ужин должен стоять на столе». Вот причина. Он убил жену не потому, что застал ее с незнакомцем в постели. Ужин должен стоять на столе ровно в 6 часов. Осознаете ли вы, что в какой-то степени тоже стали одержимы механической деятельностью? Почему люди так одержимы механической деятельностью? Люди так сильно одержимы ей, потому что боятся. Если цепочка механических действий порвется, они внезапно увидят, что их жизнь пуста. Их жизнь бесполезна и бессмысленна. Они всячески стараются придать своей жизни чувство значимости, наполнить ее тонким ароматом смысла. Они пытаются забыть, что проживают бесполезную жизнь, что не живут вообще. Они живут по расписанию. Они следуют установленному порядку. Просто следуя ему механически, они чувствуют, все идет просто прекрасно. Они просыпаются в одно и то же время, затем идут в офис, возвращаются домой, читают газету, смотрят телевизор, принимают пищу, отправляются спать. Все идет так, как положено. Жизнь по расписанию создает впечатление, что все в полном порядке. Но за этим скрывается сущий хаос. Они упускают жизнь. По-моему, идеализм означает жизнь в стремлении к некоему идеалу в будущем. Но будущее не является частью времени. Оно всего лишь часть вашего желания. Обычно вы думаете, что прошлое, настоящее и будущее – это категории времени. Вы ошибаетесь. Это не категории времени. Время бывает только настоящее. Всегда настоящее и никак иначе.
Прошлое существует лишь в вашей памяти. Оно у вас в голове. Это не часть времени, это часть вашего ума. И будущее также является частью ума. Это ваше желание. Прошлое воспоминание, будущее желание. И между ними происходит очень короткий момент, крошечный момент настоящего, всегда настоящего времени. Время всегда существует только сейчас. Если вы пропускаете сейчас, вы совершаете самоубийство. Наверное, это происходит слишком медленно, поэтому вы не осознаете. Вы откладываете жизнь до некоего идеала, и тогда ваша жизнь становится механистичной, пустой. Вы просто упускаете величайшую возможность, но упускаете ее из-за красивых слов. Кто-то пытается стать совершенным, кто-то пытается стать мудрецом, кто-то стремится стать махатмой, кто-то пытается стать кем-то еще. Будьте, не думайте о становлении. Становление – это кошмар. Расслабьтесь. Вы же совершенны. Жизнь, как она есть, уже совершенна. Каждый момент совершенен. Принять это не так просто. Ведь за вашими плечами века обусловленности. Вам показали идеалы, и вы не перестаете сравнивать себя с ними. Вы говорите: «Как я могу быть совершенным? Во мне все еще есть гнев. Как я могу быть совершенным? Во мне все еще есть секс. Как я могу быть совершенным? Во мне все еще есть насилие. Как я могу быть совершенным?» Вы продолжаете сравнивать. Сравнение – это болезнь. Самая настоящая болезнь. Вы – это вы. И если внутри вас есть гнев, что вы можете сделать? Вы должны принять его. Если вы будете пытаться сначала преодолеть гнев, а только потом начать жить, вы никогда не начнете жить. Послушайте меня. Примите гнев и живите. Говорю вам, когда вы начнете жить, гнев исчезнет сам собой. Трансформация случается в момент жизни. К ней нельзя подготовиться. Чем больше вы готовитесь, тем больше вы становитесь одержимы. Расслабьтесь. Наслаждайтесь.